Всем привет, друзья! Мы сейчас находимся в лесу. Да, я точнее, без Алисы. И я вам хотела кое-что сказать. В общем, теперь Алиса с нами, точнее со мной, сниматься не сможет, потому что у нее очень много дел. И, собственно говоря, она просто не успевает сниматься. И это будет только мой личный канал. Так что поехали собирать грибы. Точнее, мы уже здесь. И будем собирать грибы. Да, кстати, сейчас я вам покажу. Такой мухомор мы тут нашли. Ай. Все так колется. Мы тут мухомор такой крутой нашли. Сейчас я вам покажу. Надеюсь, мы хоть что-нибудь насобираем здесь. Так, а куда он делся? По-моему, здесь нет. Называется, когда потерял мухомор. Мухоморчик. Реально я его не могу найти, ребят. Но он такой красивый, просто, очень. Я не помню, где мы его нашли. Да, если что, я тут с родителями. Так что за меня можете не переживать. Ого, мои родители уже так далеко пошли. Пойду-ка за ними. Значит, я сфотографировала этот мухомор. Я не знаю, может, как-то вам описание добавлю эту фотографию. Я не знаю, куда добавлять. Ну ладно, посмотрим. Гляньте, как тут красиво. Вообще-то очень классно. Тут, конечно, много мусора. Гляньте, какой кошмар. Люди, не засоряйте природу. Тут так красиво. Вот если бы не это все. Так. Идем. Тут вообще грибов не вижу. Вообще тут ничего нет, по-моему. Вообще тут грибов нету. Так, ребят, я тут вообще ничего не нашла еще. Не знаю. Пойду спрошу, может, мама уже что-то нашла. Мама тоже ничего пока не нашла. Тут все так колется. Смотрите, какие тут маленькие елочки. Мне очень сильно колется. Я тут не знаю вообще, как проходить. Ай, больно. Так. Тут очень много стекла, бутылок стеклянных. В общем, не засоряйте лес, ребят, реально. Вообще не только ребята, может, меня сейчас смотрят и какой-нибудь взрослый человек. В общем, не засоряйте лес никогда. Это природа, это очень плохо, если вы его засоряете. Так, вы видите, я иду. Фух, все. Я зашла в реальный лес. Вот тут, господи. Елки вверху. Ух ты, кстати, очень красиво. Мне прямо нравится. Короче, грибов мы пока тут не нашли. Может, найдем скоро. Так. Идем. Всякие горы. Все такое. В общем, тут красиво. И это главное. Так. Мухомор тут вообще, я никогда в жизни не видела таких красивых мухоморчиков. Я даже обычных мухоморов никогда в жизни не видела. А там он такой красавчик вообще. Так, ребят, что-то я ничего не вижу вообще. 0. Конечно, сейчас, наверное, сухо сильно для грибов. Сейчас, наверное, вообще ничего не будет, я так думаю. Может, что-то и найдем. Хоть один грибочек мы сегодня найдем. Фу. Столько грязи всякой. В общем, ребята, тут ничего нету, мы ничего не нашли. Может, потом еще походим, найдем, может, что-нибудь. В общем, всем пока. До новых встреч.